Есть мнение, что ремонт от застройщика делают некачественно. Сейчас мы докажем вам обратное на примере одной из квартир, которую можно купить с первым взносом или без него. Поехали! Санузел 4,2 квадратных метра. Детская комната 13 метров. Родительская спальня 18 метров. Кухня-гостиная 19. Если вас интересует покупка недвижимости в Краснодаре или вы хотите посмотреть эту квартиру, пишите нам, и мы с удовольствием вам ответим и поможем.